to Yellow Mail Channel. Да, знакомый, наверное, да? Это глины. Да, сегодня из этой белой глины мы будем лепить разного животных. Ну, как обычно, мы будем крутить, формироваться глин. Да. Наша фирма EPS есть разного. Видео показывается разного. Видео показывает, как лепить животных из глины. Теперь, да, мы лапочки будем ставить. Ну, вы уже догадали, кто это такое? Как вы думаете? Хватик. Ну, я думаю, такое мы лепить сегодня. Лепить очень самый простой. Конечно, одна свет. Очень такая простая. Вы можете сначала так попробуйте делать. Да, конечно, это раз с помощью ручкой будем рисовать глаз, носик. Да, вы гадали, кто это такой, да? Это мишка. Медведь. Банда. Да, все уже. Тебе другой. Вот это для чего? Ну, ушки. Это были, конечно, треугольник, а такой почему круглый? Значит, что-то не медведи был, а может кто-то другой. Ну, пока не догадаем. Пока не нарисуем глаза, носик. Тут непонятно. Вот такое длинное, но лапочки. Как вы думаете, у кого такой нос большой, круглый? Вся глаза почти все одинаковые, теперь похожие. Это просонных. Правда? Симпатично. Правда? Да. Все случилось. Теперь, да, еще будем делать.
круглые ушки. И лапочки. A tasket of green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tasket of green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I Да, это кто? Кто? dropped it, and on the way I Я не угадаю. Не могу угадаться. pocket. А вы? Да, сейчас карандаш. Ручкой. Глаза почти одинаковые. Теперь ножичек. Опять про сон. Про сонок. Значит, нисколько мы сделали. Теперь вы можете придумать что-нибудь еще. Как симпатичней, как красивенький.